Ноги сломаешь, живут как черти в аду, пути не видно. Право пойдешь, лапы князю Долгорукову дашься. Лево московские заставы имают. Сатана! Я мыслю в обратно отдекать, Стенько. По Москве ночью ходить не велено. Не равен час и сты Долгорукова словят. Гоним на дон, Стенько. Если тебе на душу страх пал, останься, не иди. Да ты тоже у кони будь, я один пойду. Сволочь! Земском не бывал, так будешь! Я ваших порядков московских не ведаю. Вот дырьё в башке умею себе. Сволочь! Чтоб тебе шею сломить! По что пропустил? Ну, видишь, воровской казан. Пистолем и саблей. Ой! Говорились бы, что если кого ограбить, чтобы двое нам. Пойдем. Грамоту. Грамоту. Воеводу кровопийцу шарпанули. Шарпанули? Ну да, сожгли. Ага. Вот чем многих из нас взяли. Брата и других свезли в разбойный. В разбойный, говоришь? Вот что, казак, как пройти в разбойный, я тебя научу. А вот как обратно выбраться, это уж ты сам разгадай загадку. Слышь, как тебя звать-то, чтобы за упокой души помянуть? Степан я. Степан. А тебя как?
За здравие вспомянуть придется. За здравие? А коль за здравие Лазунка, так просто Лазунка, боярский сын. Привести в оврик дело боярину Киврину. Ай, твоя голова наскучила. Скажу слово и дело, государевы. А, кто измену ведает, велено допускать. Должно с доносом. Занят боярин. Жди. Кто был еще с тобою? Вор Иван Разя, кто подбивал стрельцов и казаков утекать от службы царской? Кто подбивал мужиков на воеводу и дом воеводы поджег? Я вам! Давай! Вызывай вор товарищей. Блин, старому черту очень. По что? Я скажу ему. Были со мной казаки тамские. Почти что все. Шли. Со мною мужики из тёп, тобой погромленных. Холопи были на пробеже битые, горожане. Все, кому жить, тоже. Ты что ж молчишь, Бо? Пишите, дьяки. Один из воров грозился новым бунтом. Был убоен, заводчиков сказать не хотел, и пытанный накрепко пытки не снес. Палач, Голищев. Ломаю ребра второму вору. Дьявол! А! Иван! Близко я! Тут я, Иван! Тенько! Брат! Угробный! Умирай, Стенько. Помни, нету жизни на земле. И не будет, коль не отопьем ее. Бояр, да воевод. Иван!
Отдыхай! Гибли наш! Немножко надо идти мимо этого места. От колодников слыхал, воровские казаки сюда пили. На Царёву струги не потянут. Никогда того не было. Лазунка называется. Фу, фу.
не цель. Троих наших раз в полку всадим. Это все на черте хорош. Отдайте парню шаблу. И ушел Разин на море Хвалынское, берегам персидским, похваляясь, что вернется на Русию во славе, и чинить запрета мы не могли, так как колдун он, когда еще шел мимо Царицына, ни одна пушка не выстрелила, за палом ведь порох выходил. Будет, дяк! Что колдун он, так-то ложь. Пушкари воруют, да воевода дурак. А вот что ты помог ему на Волгу уйти, тем присягу данную государю нарушил, то верно. Старшина казацкая не велела Стеньке на Волгу идти. Не велела. Пошел было на Азов, тоже обратили. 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 Уходите, дьяки. Будем мудры, атаман. Будем заботу держать о главнейшем, о престоле государевом. Донесли нам лазутчики, что думает Стенька скоро на Русь возвратиться. Берега персидские громит, хочет во славе прийти. У воров голова нашлась. А время ныне знаешь какое? Давно ли солейный бунт был? Потом полыхнул Псковский. Холопи правду ищут. Холопи правды нет. Быть не должно. У тебя никакой заботы, а кругом воры. Ворот черкасских от беглых не закрыл, воровскую силу копишь. Под носом корень разинской воровской живет. Жена, брат, сын. Что сделал ты, чтобы извести тот корень? Чем помог государю? А может, и ты заодно свор? Стар ты, боярин, опрыток! Ты что, Жонка? От Стенько, говорят, вести есть. Хрёстный. Простить пришла. Что ходишь попусту? А ты скажи, не таи. Хрёстный. К тебе, говорят, вести пришли. Скажи. Люблю я его. Пуще жизни. Скучаю по нему. О ком печалишься, голубица чистая, о ком сердце изводишь?
Может, я помогу? А Синько? А мужи? А разве? Ну вот, Господь нам и радость за наши молитвы шлет. Молишься ли ты, Жанка? Молюсь. Резко? Ай, чаще. Чаще надо. О царе молись, о погибли врагов его молись. Вот зато сейчас тебе и весть о твоем муже скажет. Ефим! Сейчас. Сейчас. Иди, Жанка. Иди, Арсений. Жена Стеньки, узнай, что и как. Убери ныне же. На Дону узнать легко, да взять тяжело, боярин. Ты ее двумя руками хвать, от тебя сотни рук. Я в воду, с головой. Что? Эй, за дотвором? Не кричи, боярин. Это тебе не Москва. На Дону так дел не вершат. Тут и в стенах уши еще молвлю, если чин боярина тебе по душе, да шуба царская по плечу. Пройди в другую горницу, боярин. Эти речи не для других. Укрою себя. Жену крестник. Боюсь, изведет ее московский гость. Тогда мне со Степаном вовек не разделаться. Ну, ступай. Что тебе потребно, боярин, то и мне, мило. Не чинюсь и не лгу. Шуба и чин боярский мне по душе. И мне тяжел вор разен. Из-за него и я ночей не сплю. Ну, слава Богу. Теперь у нас с тобой длинный разговор будет. Ефим! В Черкасске начали мы дело. Его я один закончу. Ты в Астрахань скачи. Туда скоро вернется вор. Скачи. Забудь сон. Еду. Время приспело пострадать. Изловчись. Возьми вора. На Русь не допусти. Коли что у вора узнать будет нужно, знай, что у него есть наш казак, Федор Шпынь. Скажешь ему, атаман Корней поклон шлет и слово ласковое. Федор Шпынь. Скачи. Батюшка ходит дед.
зовет детушек голых бедных. Вы придите ко мне, кто в труде в нужде, кто в труде в нужде, там горюшки. Куда путь держите, добрые люди? Берегам Берзицким дорогу ищем, мил человек. А по каким же это делам, Голец? От господ бежим из разных мест. Из-под Москвы, из-под Рязани. Слух идет, что за морем Хвалынским атаман Разин праведную землю для христиан нашел. Что не берешь лазутчика? Величай городского атамана! Во что песню хорошую слушаешь, мешаешь? А? Ходишь ты? По морюшку, по синему морю, по Хвалынскому, что не оплывал на коли корабль. Два года карать на якоре не стоивал. Ой, карать на якоре не стоивал, так бережку крутому да не причаливал. Атаманом наемы был и Степан, и Разина сын, и Саулом да Илья
Люба мне, девка. Подари. Отпустишь, пропадет она. Оставишь? Знакомит ночью. Хорош. Да, много возьми. Степан, робче твойка-то. На бабу, говорит, казаков променял. Да ложь. Войско знает, что царевна забава утеха в тоске моей. Есть их ее, ты в вине вот тоску свою топни. Иди. Я сильно черт. Место себе не нахожу. Что нужно тебе? Поход мы начинали, чтобы правду сыскать. А где она? Нет ее ни на Руси, ни за морем. Всюду одно. Коршун сокола клюет. Богатый бедного давит. Вернусь на Русь. Огнем пройду, а найду ту правду. Не будет, значит, с тобой спокойно, Степан. Правда. А я вот нашел эту правду. Золото. Каменьев драгоценных у меня ныне тьма. Отдай мне бабу. Я бы ее на тон приволок. Сидел бы на кругу со старшиной казацкой. И жена была. Царевна Шамахан. Но... Отдай бабу, вместе поход начинаем. Начинали бы вместе. А думы, я чую, у нас с тобой разные. Да повидели. Отдать царевну просим. Ну что ж, можно? Степан! Нет! Уж полети, батько! Девку давать хочешь! Так я же ее в бою добыл! Ты, мужик! А такой бы... Я тоже не прочь. Отойди все! Очумел, Федор. С той поры сабли не за свое воюй. Возьми саблю, Петров. Истона баба, Стенько. Что войско перемутило? А что уж вот я? А вот тоже. Называй Саула, казаков старших. Круг спросим, кому царевну отдать. О!
из-за добычи персидской вышел у нас ныне в Коростову. А мой атаманский дува. Но царевну Шабаканскую други мои позарились. Особо штырь Федор. Никогда того не видано от веку, батько, на атаманской дуван, что в руку тянул. А Федору завсегда все мало. Жалко нету. Сколь народу из сотни своей он попусту в Кизилбашем скупил. Сколь раз запрету круга руса. Да может, не взаправду, Степан, а? Так мне отдаете царевну, атаманы и саулы. Чего там? Валяшка Баханская царевна, и любить тебя должна. Об этом мы царевну спросим. Любишь ли ты меня, птица? Люблю. Каково слово круга, атаманы? Валя, баба, люби, запрету нету. Люби, валя, царевна, Степан. Люби, люби, запрету нету. Я, царевна. А я... больше всех тебя люблю, Волга. Здравствуй, Волга, матушка! Поделила ты меня долей вольною, славой, любовью народной, а я тебя ничем не отблагодарил. Но простору не было между людьми вольными от казака Донского вели подарок! Что стали? Думали, разве заменяет вас на бабу? Для того набрал я вас, атаманы, чтоб решать о бабе. Вот она, Русь. Что на Руси делать будет? Сипуны добывать пойдем, шарпать да грабить, аль по куреням бабами сядет. За больно сипунов! Я был сипунов! За больно! Сипунов хватит! А баба, это не наше, не атаманское дело. Верный Саул? Так слушай меня, атаманы! Решай! А новый поход забывай! Дона пройдем тихо, покорно, будто боярам служить собирается. Хотим на Дону силу и пожаром полыхнем по Руси. Не грабежом, а мятежом вступим в Русь, сокрушим бояр и нашу мужицкую казачью правду на Руси поставим. Что скажете, атаманы? Атаман сия реки Великого Дона. Славен атаман сия реки Великого Дона. Славен город Из Ковальника идем, там стены
Да надо бы чинили. А что в Кагальнике видали? Ну что там? Разин, Стенька, пришедший с моря сидит. Народ голый к себе собирает. Бояр на домовитых казаков изводить собирается. Вот для этого стены, да надо бы строить. Строить? А, такова работа и у нас есть. А сколько вас счетом? Да с 30 голов наберется. Вместе с теми, что в камышах от страха сидят. Пусти гольцов, считай, не более 30 штук. Эй, значит, сидите, идите, рыбальщики. Не бойтесь, пропустили нас. Атаманы милостивые, там все державцы. Подтягивайся! Иди, браты, иди, плотнички! 40-41! 40-45! Эй, бойцы! Вам сказано 30! Да что у вас 45? Чего ты не едешь? Ну что свистишь, морг? Разин! Открывай дверь.
не можем мы с атаманом Корнеем решить, кому из нас надано атаманить. Вам спрос, голодьба донская. Я скажу, подайте, вот что, он и себя найдет. О, глянь, един крест на груди, землю воевода забрал, избу за налогу взяли, жена, дети с голоду померли. Сбегли мы со всех концов Руси к тебе. И скажи нам, скажи, поклянись нам, христианам, что не переметнешься к боярам, не выдашь нас, мужиков стирых, врагам нашим. Ну, ответь нам, как перед иконой. Ваши горести, мои горести. Ваша судьба, моя судьба. Табу вам, бить бояр, бить яков, будем добывать вольную жизнь. Земля будет нашей казачьей и христианской. Мужики, браты, поклонимся ему, браты, за это всем нас. Склоним перед атаманом мужицким наши головы. Будет хрестный. Вот что! Кто со мной пойдет? Спикай налево! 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 Подай своим войскам, ему и говори. Самовольством с Астрахани шел. Ты, старое, не вспоминай. Зря ты это дело с мужиками затеял, Степан. Какое дело? Против дома идешь? Сомнем тебя. Кто сомнет? Ты?
матерые со мной. Верно я тебе говорю. Брат я твой названный. Вместе поход начинали. А, да что говорить. Ты что, пожалел меня сейчас или пригрозил? Не понял. И не ответил ты мне на вопрос, как с Астрахани ушел. Не то главное. А я тебя об этом спрашиваю. А я воли своей никому не отдавал и не отдам. Куда хочу, туда иду. Беда и смятение идут на наш город. Ныне предадим анафеме мы и
проклятию вечному атамана холопьев беглых и казаков воров. А Россия и всех тех постигнет, кто пошел и впредь пойдет с ним. Лёхин, какой час ночи? Ха-ха!
Верицаю, да поверили. Жорка, а что кушанье-то несешь? Глаз медовый, дверью малый. Черт, такой частый глаз. А ну, горит хвосток. Дай хлебнуть разок. И спеть, и что? Да не брезгай. На именины сварил, вот и несу. Богу. Дивно, где свидеться пришлось. Стрельцов пытать до смерти. А жонка мне как родная. Пойдем, пойдем по душам говорить. Скажи воеводе, что близко от волчицы волк. Мы из Ломкого Тамана. Всех стрельцов, что с нами, к Троицким воротам поведет. Как расцветет, ворот самки снимет. И огонь, свети на жонку. Был сатана, жонка. И спорил он из сатана с Богом, и Бог свергнул сатану в гиенну огненную. Ты и есть тот сатана. Мертвец. Тот сатана твой муж, что восстал на государя помазанника Божьего.
нет, то ты мысли сатаниловы ей отдает. Говори, воровская жонка, в кой день ждешь вас в храни мужа? Молчишь, птица. И что? Разрежу язык. Три со дня клещи дай. Ее кофту, открой грудь. Пусть
мое уродство, а горит у тебя на сердце. Пусть моя кровь сольется с кровью загубленной в боярне. Соколы! Готова ли яма? Готова, батько. Готовь плаху. Ей! Чекмас Астрахани! Ей! Тут я, батько! Снимай кафтан, бери топор. Получается, да. Да, ну, значит, это Бог почесался,
поглядел дед направо, поглядел дед налево и говорит. Ой, говорит, шпынь. Ей-богу, шпынь. Да, ну тут Бог говорит, я, говорит, лучше домой пойду. Уйди его! Постой, я того, вспомни! Верни его! Вот он! Вот он! Меня, Степан.
меня, Степан. Жадность обуяла меня. Ушел от тебя. И спокойно терял. Измен делу нашему не простил себе. Царевну проклял. Сети меня, Степан. Дай. Или сети, или прости. Дай загладить вину верную службой. Дай. Верю, Федор. Тебе служу верою и правдой. Свят. Шпынь! А ну щипни меня! А ну щипни, говорят! Шпынь! Нам вчера Мишка Харитонов, да Васька Федоров, что взяли они по приказу твоему Керенц, этим путь тебе к Рязани наладили. Ну? Мужики, пишет Васька, помещиков палят, но дальше своих деревень идут неохотно, а другие, заслышав анафему, бегут. Напиши Ваське, что мужиков тех нужно сечь и вешать нещадно. Седали, что насчет боевого справу. Доносит с Астрахани Ваську Ус. Пишет он, что в городе бояре и дворяне сильно давят. Что куриной атаман Серко боевого справу не прислал. И что он, Ус Василий, помочь тебе ни людьми, ни боевым справом не может. Коль у нас пушек-то под Кремлем Симбирским? Четыре, Батько. Каменные от много убоя и долгой осады полопались. Деревянные бомбам пригорели. Эй, черноусый-то! Возьми свою сотню, и ныне же вверх под Желтоводский Макарьев монастырь плыви. Угни там хорошенько святых отцов. У них там боевого деле запасы громадные. Забери эти запасы и вертай назад. Степан. Секи меня, Степан.
опасность обуяла меня. Ушел от тебя. И спокойно терял. Измен делу нашему не простил себе. Царевну проклял. Сети меня, Степан. Дай. Или сети, или прости. Дай загладить вину верную службой. Дай. Верю, Федор. Тебе служу верою и правдою. Свят, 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 свят. Шпынь, а выщипни меня. А выщипни, говорят. Стреляй, боярский сын. Здорово! Батя! Ружу! Батька! Вернулся! Вернулся! Ух ты! Ах ты, батя! Ах ты, батя! Ах ты, батя! Батька! Батька! Не верь Шпыню! Не верь Шпыню, батька! Не верь Шпыню, батька! Петрович Федора, наш он ныне снова. Не верь ему, батька! Верю ему! Братом мой названный с ним поход начинали. Ух ты! Радость мне ныне, а! Эй, Дина! Эй! Бьем соколы! А завтра дали сгинем, Симбирск клятый оставил. Батька, ну, радости мало. Из-под Симбирска нам не уйти. У меня худые вести. Войска князя Борятинского под Симбирск подошли. У Свияги становятся. Выйди все из шатра. Один хочу быть. Ой. Батька, не верь Шпыню. Вот тебе хрен убери. Батька. Дитя ты малый, Исаул. У меня пушек нет. Сабель нет. Мужики бегут, анафи мне прослышь. А ты, батька, тут всякому рад. Ты сам я виноват, что сгоряча его кулаком ударил. Батька. Думаю я. Может ли быть, что бояре по дворам кусочничать, побираться пойдут, а? Пришло ли мне время? Ох, батька! Сон я ныне занятный виделся, будто на Дону кричит хрестный Корней матером, велит меня в шале заковать. Что ты, батька? Это у тебя вот пьяну. Такой сон приснился. Никогда не бывать этому. Ты по что назад-то перед самым боем вернулся?
Хочешь, отпущу тебя домой. Хочешь, отпущу тебя домой. Ныне же ночью в Москву идешь. Золотом, каменями на дорогу без счета награжу. Любовь за верность. Ну? Ну? Не то говоришь, батька. Батька, не верь по нему. Не верь, батька. Да знаю. Батька. Знаю. Батька. Иди ласковой. Иди. Забери с собой кого невесту тоже. Мать хворая, дети малые. Отец стар. Ну? Ты нужен. Ты что? Степан Тимофеевич. Не хмелен, а как в хмелю несешь. Это куда это я пойду? Когда завтра надо идти в бой с воеводами. Эх ты, Степан Тимофеевич, за тебя люди, а ты тут ты. Да ну, уйди. Да ну, уйди. Да ну. Войска, крестьян, казаков и татар переправь за реку. Чтоб никто не смог отступить. И чтоб бились до последнего. На волю! Братись! На волю!
Что такое? Руби! Вы на нас! Беги! Thank you.
Что убираю, а? Ах ты горе какое, Петро! Загадай мне загадку. А отгадывать-то какие-то другие будут. Исаул, Петро! Исаул, Петро, милый, в Москве будешь. Невесте скажи, чтоб не ждала. Thank you.
Симбирска вернулся в Оразе, на Дон. И тут, государь, не выдержали до победы. 2 недели дрались под Охальником и взяли письмен. А я, государь, обманул Голыдьку. Сказал им, что ты светлый царь. Вины в Оразе отдашь. И привез к тебе его с братом Фрода. Чем извел весь его поезд. Угрозу Фрода снял. И заботу своего царства. Что нам ныне доносят о бунтах холопьях? Ведомо нам, что вор Максимка Осипов с мужиками в ночь в Симбирскую идет. В Астрахани вор Федька Шелудяк холопью силу копит. На Ицыне у жителей великое несогласие. Побивают друг друга. Идут крестьяне на разбой. Жгут бояр, дворян. В Пензенском, в Нижегородском, в Тамбовском. Слышите, помнить надо в ныне, что не угас пожар. Бывай. Летится Русь. Холопы правды есть. Холопы правды нет. Быть не должно. Пытают ли вора? Так, государь. Пытайте крепче, чтоб другим неповадно было. Скажешь ли хоть мало, вор? Палач, жди вора. Скажешь ли, что еще? Скажешь ли о кладах? О богатствах своих запрятанных? А? От тебя надо мне. Клад не в земле, а на земле. Тот клад весь русский народ. Чуть меня в клочья не трогну. Живу я не вашей радостью, царевы дьяволы. Мать, налей его жарче. Налей ему кровью глотку. Глотку зальешь. Пожар на Руси. Ни кровью, ни водой. Я еще приду. Каждая сказка, песня на волке реке, сказывать будет, что жизнь-то, чтоб не дускать на него люфтину, а в голову сорвать. Готовь ворог плащ. Хватит допрос. Это что нет?
Прости меня, народ русский. За вас шел. Не забудьте меня, люди добрые. Я забуду вам! А кто? Убили.